Я мы сидели, прочли, что баллистика, мы сели в коридоре, две стены, и какой мощный взрыв. Я захожу в свою квартиру, у меня полная все, разруха, стены, вот все рамы, окна, все это вылетело. Но мне больше волнуют мои животные. Два кота, где они делись, уже они сидели на окне, на солнышке грелись. И... А что в квартире, я не знаю, за что браться. Я там сидела в коридоре, сказали, пишут принцип двух стен. Мы сидели в двух стенах с ребенком. И ребенок сел на ноги лицом к лицу и меня успокаивал. Меня вот так вот трусило. И сейчас до сих пор трусит. Так что все хорошо. Живы-здоровы и слава Богу. Поэтому мы все с этой стороны были. Но волна была на эту сторону, поэтому гости не пострадали. Теплые все повылетали. Сейчас мы только начинаем разбираться. Но у нас без, слава богу, без жертв. Поэтому будем стараться быстрее все навести порядок.